Когда нидерландцы захватывали остров Бали или Бали в Индонезии, то там интересно было. То есть, ну, тогда было несколько королевств на этом острове. И как они, они ну, поняли, что сопротивляться не могут, как это происходило. То есть высаживалась армия нидерландская большая, шла по острову, навстречу выходил, там, допустим, Раджа, то есть князь со своими ближайшими сановниками, там около тысячи человек. Они с э, церемониальными ножами выходили навстречу и на глазах нидерландцев друг друга убивали. Вот, допустим, есть даже фотография такая вот. Ну, вот, это а вот типа, вот это все, они друг друга убили. А это вот нидерландские войска тут в шоке стоят. И там один раз тысяча человек, второй раз 200 человек. Ну, то есть вот так они ну, как показывали свое там, и презрение к смерти, и презрение к нидерландцам. Ну, выбирали такую смерть вместо плена, унижения и захвата их территории. То есть понимали, что сопротивляться бессмысленно, но убивали друг друга на глазах у нидерландцев, а те потом еще добивали раненых.